Вот, наконец-то, я и вернулся в свое комфортное пребывание. Привет моему родному району Слобода. И теперь продолжаем утреннее шоу «Будильник». Да, всем доброго утра. Обещали, что Виталик пресс будет качать и о нормах готовы узнавать. Вот, значит, выполняем, Виталик, извини. Да, Сегодня у нас в гостях гостя. мастер спорта России по легкой атлетике, спортивный судья первой категории, аналитик отдела внедрения Всероссийского физкультурно-оздоровительного комплекса «Готов к труду и обороне» в Липецкой области Егор Меркулов. Доброе утро. Доброе Егор, утро. давай еще раз поздороваемся. Все-таки мы решили, как утреннем шоу «Будильник», раз уж сдавать ГТО, то делать это в типичном виде сдающих ГТО. Я вот сейчас подхожу, Егор. Все правильно, спортивная форма соответствует. Окей, хорошо. Ну, смотри, давай тогда сначала все-таки с официальных вопросов. Основная задача, можешь назвать основная задача комплекса «Готов к труду и обороне»? Да, основная задача комплекса является всестороннее и гармоничное развитие личности, в том числе и физическое развитие. Ну, как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Комплекс ГТО помогает нашим гражданам улучшить свое физическое здоровье, помогает настроиться нашим гражданам на систематические занятия физкультурой и спортом, без которых, в принципе, успешно сдать нормативы ГТО не получится. А еще можешь такие- спорить можно. Как спорить? Ну как, вот ты сделаешь это? На спорт? На типа. спорт. Скажи, есть статистика, информация, как много уже в Липецкой области обладателей знаков ГТО? Ну, у нас уже в области более 17,5 тысяч человек являются обладателями знаков различного достоинства. И золотого, понятно, и серебряного, и бронзового. бронзового, Да, кстати, нужно сказать, что центры тестирования, в которых человек приходит, сдает под контролем профессиональных судей, выполняет нормативы, они уже имеются во всех муниципальных образованиях области, их всего 21. Два в городе Липецке, каждый по району. Ну что ж, я думаю, не будем мы долго стоять. Да. Егор сегодня не только пришел рассказать, но и мы решили и показать нашим зрителям, как правильно выполнять упражнения на пресс. Скажи, готов к труду и обороне? Я Будь в армии всегда говорил. готов. Ну, переходим тогда, у нас здесь специальное оборудование. Егор, давай расскажи, куда мне садиться, как, что делать. Хорошо, И но это- сначала, чтобы наши телезрители понимали, Да. испытания в ФСК ГТО подразделяются на обязательные и по выбору. Сегодня мы нашим телезрителям покажем одно из испытаний, которое является по выбору, по выбору. в программе комплекса, но для всех возрастных ступеней, как у мужчин, так и у женщин. Оно называется официально «поднимание туловища из положения лежа количество раз за 1 минуту». В народе его часто именуют как пресс. Да. Пресс. Давай, пока я буду садиться, я так понимаю, сюда надо ноги закрепить, да? Да. мне? Занимаем исходное положение. Ноги, Виталик, то есть пары удачи. разбиваются по парам участники. Исходное положение занимаем лежа на спине, ложись на спину на гимнастическом мате. А раньше-то ножки держали просто, Нет, ручкой. держат. То есть сейчас Руки мне, локти. чуть правее. Хорошо. Получается, лежа на спине на гимнастическом мате, руки за головой в замок. Обязательно замок да. за головой. Андрей Балконский Ко мне смотрел в подвинься пустыне чуть. Аустерлица. Так. Подвинь, чтобы у нас был вот так прямой сделай. угол. Нет, чтобы прямой был так, угол. Вот так, да, где-то? Да, У и тебя я тебе сейчас придерживаю ступни, колени. Руки в замке. Да. Я готов. Мы сегодня на время не выполняем. Нам важно правильное выполнение, поскольку только судья фиксирует правильное количество Так, подниманий. ну, я правильное туловища. выполнение не обещаю, Егор. Если что, ты потом как раз разберешь на мне. правильно. Егор, на золотой значок сколько должен накачать? На золотой ориентируйся от 45 до 50. А, тебе потому на что бронзовый нужно быть, хотя бы. конечно, За год, да, я больше понимаю? готов. Ладно, давайте, поехали, да? Раз. А правильно ли делает вот для начала? Да, да. Сейчас мы ему дадим 5 раз Посмеяться, сделать, да, чтобы люди смотрели и знали, как нельзя Не надо выполнять. делать. Отдыхай. Ну, Еще Смотри, хотел раз, ну ладно, давай. Вот смотри, конкретно так. Я прям даже зависну здесь. вот типичные ошибки, которые допускают участники, это пальцы разомкнуты из замка, локти не касаются колени. То А есть, должны ли нужно- касаться? Нужно обязательно коснуться. Давай колени попробуем бедер. сделать правильно. Так, Давай. Я плотно в замок. Да, поднимайся и касайся. Хорошо, замечательно. Я просто думал, наоборот, что локти нельзя сводить. Да, с последующим возвратом в исходное положение. И лопатки должны коснуться мата. Обязательно, Лопатками, то есть да, вот, да? обязательно. Все. Все.